Здравствуйте, мои дорогие э, почитатели. Э, сегодня у нас, у нас речь пойдет о лазерном э, стенде, который, я считаю, один из самых точнейших, если правильно мозги приложить. Вот, потому что по э, инструкции э, черкасских разработчиков э, нужно искать э, такую вот э, прицельную окружности ну, ну как бы по окружности на лампочках на, на самых лазерах вот то есть это все неправильно и неверно почему потому что на сегодняшний день мы пришли к идеалу как говорится дайте нам точку опоры и сдвинем мы весь мир и тогда сдвинется весь мир вот есть точка опоры значит при, без 3d вы этот стенд никогда в жизни не выставите правильно, поэтому и, на этом стенде есть, будут допуски, откуда они взялись эти допуски взялись от неточного выставления самих, самого стенда. Видите? Есть точный перпендикуляр. Вот он разбитый и на стенке. Тогда, тогда вот здесь есть такая вот птичечка, насечка и точка. Вот через две точки можно провести одну прямую. Видите? И потом вывести экран на абсолютный на 3D что я вам скажу. При, когда вы загоняете машину на стенд, вы отбиваете вот зеркало 822 мм. Это называется L. Вот, видите, L. L 822 мм. Мы их называем l -ками. То есть это расстояние от зеркала до щитка. Но когда вы передвигаете этот щиток, вы его точно не выставляете. Он может у вас быть выше, ниже и так далее точки, видите, на точки рекомендует черкасские нам специалисты, которые выпускают этот степ уже 30 лет, не понимая того, что для того, чтобы настроить этот прибор, необходимо 3D. Вот она, это 3D система. И вместо трех ангельных болтов, вот видите, у них раз, два и третий там. Для того, чтобы найти центр, найти центр Три болта недостаточно, нужно четыре болта, потому что она, значит, для того, чтобы прийти к самым точным моментам, необходимо четвертый болт, для того, чтобы можно было по всей, по всей выравнивать лазеры, понимаете, в чем суть. Поэтому нам пришлось отбить бетонное это сооружение, где анкеры вставлены. и уже потом найти вот такую вот точность с тем, чтобы это мы уже давно этими вещами занимаемся, просто все некогда мне объяснить, рассказать и у... точнее не бывает то есть мы найдем угол наклона оси мы найдем точный развал мы найдем точное схождение колес это механика то есть если у стендов там по 15 тысяч евро и так далее я точнее могу сделать и найду, потому что это механика, видите? То есть здесь нет ни сбивки никакой компьютерной, ни калибровки и так далее, и так далее. Вот мы сейчас настроили, откалибровали, нашли четвертую точку. Она очень воздействует на поворот спицы. И только таким способом, вот он, это есть точка опоры для того, чтобы сдвинуть весь мир. Ну, я так образно говорю, понимаете, в чем суть. Сто процентов даю, что никто из развалистов на Украине в нашей державе не пользуется 3D на, на лазерных стендах, которые могут дать абсолютную точность. Абсолютную, вы понимаете? То есть я сравнивал э, с другими стендами электронными, там, по Днепропетровску, я находил у них погрешности и доказывал им, что я хожу, стою на, э, на, на точке, на которую опираюсь. Вы понимаете, в чем суть? А один на что она опирается? Свет выключили, включили, выключили, включили. Где-то просело, где-то что-то нужно делать калибровку. грушение ма, там и так далее, и так далее. То есть э, вот независимо, свет выключили, у нас есть батарейки, аккумуляторы, мы перешли на аккумуляторы и работаем на аккумуляторах. То есть никаких проблем, никаких. Э -э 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 да, ну то что-то мне этот идиот Путин в залез. Э -э нас не победить, понимаете? Все равно мы что-то найдем и что-то сделаем. Значит, еще раз показываю вот черкасам, что э при покупке стенда, при э установлении необходимо четвертый анкер. Обязательно третьего не хватает. Когда выходишь уже на, точное, э на точную регулировку у самого стенда, тогда уже действуют их винтики, подкручивание там, вы понимаете, какая-то высокая точность. Без 3D стенд мне этот будет не точный. Даю миллион процентов. Пусть кто-то хочет мне возразить, пусть возражают. Тем более перпендикуляр ставится через две точки внизу. Видите, вот линия проходит внизу, где площадка самого стенда. И с той стороны. То есть мы видим абсолютный перпендикуляр, высота и так далее. И, так далее. и четвертая точка у нас просматривается. Вот такие вот дела шановные развалисты, поэтому все, что вы, так сказать, творили эти года, пожалуйста, обратите внимание и для того, чтобы вам найти, а то там ниточками, веревочками, а как же вы кастер узнаете, который воздействует на схожение колеса, ну вот я часто вот вижу эти вот стенды, Э, робим развал без без ничего, понимаете? Такие, такие мы точные хлопцы, что мама моя родная. Бред с его кубы. бред. Без науки вы не уйдете никуда, поэтому все параметры точнейшие. Вот можно уменьшить все эти Рысочки и так далее, и так далее, и мы бы вообще, ну я вам до минуты высчитаю пространстве и буду прав. И никто в жизни этого не применял. Это моя методика. Фамилия Каневец Юрий Яков Всего хорошего. Пользуйтесь нашими, э, так сказать, наработками и устраните все свои недостатки. Поэтому э, так таково школы развала Украины нету в Украине, на Украине, в Украине. Нету. Понимаете? А ее надо описывать, все это дело создавать. Она уже создана. А когда передается с... от несчастного до несчастного, то где у еще там будет третье несчастное, понимаете? Только научная, ну, вот такая вот научная теория. Все. Я другого не признаю. Всего хорошего.